Из Урицви Гринберга. Синайский гимн. О тебе этот гимн, о Синай Исполин, о тебе наша слава и мощь и любовь. Этот гимн, словно феникс из адских глубин, опален, возрожден и возносится вновь. На Синае Всевышний творил свой народ, громы молнии, сильные руки его. Если в ком-то под небом величие живет, это отблеск великого чуда того. Это мы пронесли тот живительный свет сквозь пучины Эдома в изгнании скорбя. Ибо с нами Синай и скрижалей завет, и священная песнь, и святая земля. Средь народов Эдома, прижаты ко дну, мы бессильны, убоги, мы полумертвы. Но сумевший проникнуть, постичь глубину, обожжет свое сердце, кто мощен, как мы. Это вечного древа таинственный зов, сквозь века его ветви и выше небес, в ликовании птиц средь цветов и плодов, в просветлении умов, в облегчении сердец. Это древо — основа, скала, и над ним храм предвечен, незрим, неделим. А над кровлей его сфер космический хор и гнездовье орлов неземного ума, а вокруг океан синеву распростер, в нем мечты корабли, в нем надежда сама. Бородатый, плечистый, над самой водой рыбаки тянут сеть, миллион узелков, и из сети, блестя золотой чешуей, прямо в лодку течет драгоценный улов. О, Синай Исполин, о тебе мы поем, и мы слышим, как крылья растут из спины, и возносит нас гимн, и во весь окоем мощь Синая и небо, и мы —